Так, всех приветствую по просьбе одного знакомого с канала YouTube. У него точно такой же усилитель, и при включении происходит хлопок. Использую я, прошу прощения за пыль, вот такой вот источник питания понижающий. Вот, подключил я радиоприемничек в среднем положении регулятор и произвожу включение. Слушаем. Потому что количество врачей, посещений, приемов. Никакого хлопка нет. То есть вот сейчас выключил, чтобы видно было. До конца третьего квартала многофункциональный комплекс транспортный, куда входит рентген, флюорография. Включаем. Вот. Ну, в принципе, все.